Здесь второй раз за полгода я как-то жила и не знала, что есть такая клиника. А случайно узнала и приехала полгода назад. Это было лет шесть. Я последние три года ни со двора, ни из дома не выходила. А почему-то? Ну, не потому что я не доверяю, а потому что... Ну, не было таких э, отзывов хороших от об, оборестских врачах. Поэтому я туда и я ходила, лечилась, и все предлагали лечить. Вот. Но никто не сказал, что операцию можно сделать. И не было такого. Почему? Мне подруга сказала, что ее друзья сделали здесь уже пожилому человеку операцию очень удачно и я попросила телефон и мне дали телефон и он сказал что нужно ехать только сюда потому что ни в Киев ни никуда сюда вот так. до Нового года 14 -го года хорошо за три месяца я восстановилась и вот приехала обратно потом, хотя Сергей Владимирович сказал ну, до Нового года можно в течение года сделать я приехала раньше, потому что мучения этим надоели. Вот. Я благодарна этим врачам замечательным. Они прекрасные, золотые врачи. Дай Бог, чтобы в нашей стране было побольше таких клиник и побольше таких врачей во всех направлениях. Потому что нашим клиникам надо желать лучше.